Вас приветствует информационная служба канала БТБ в студии Виктория Третьяк. Перемирие продолжено. Президент Украины на основании решения Совета национальной безопасности и обороны продлил режим неприменения силы на востоке Украины до понедельника, 30 июня. Петр Порошенко принял такое решение после совещания с силовиками. И, как сообщает пресс-служба главы государства, на выполнение заключений Европейского совета, принятых на уровне глав государств и правительств 28 стран-членов Евросоюза при участии президента Украины, ожидается, что до понедельника будут сделаны следующие шаги. А именно... Именно. Начата практическая имплементация мирного плана президента. Обеспечен мониторинг режима прекращения огня под наблюдением миссии ОБСЕ и эффективного контроля за участком украинско-российской границы на территории действия АТО. Также должны быть переданы под контроль госпогранслужбы пункты пересечения границы. Изварено, должанские, червоно-партизанские и восстановлена их деятельность. Кроме того, должны быть освобождены все заложники, в том числе и наблюдатели ОБСЕ. Украина ожидает, что за время перемирия состоится закрытие пунктов вербовки наемников на территории России. Прекратится передвижение незаконных вооруженных формирований на территории Донецкой и Луганской областей. В случае несоблюдения этих условий Украина оставляет за собой право досрочного прекращения режима неприменения силы, подчеркнули в пресс-службе президента. Генсек ООН призвал все стороны конфликта на Донбассе прекратить насилие и начать диалог, соблюдая при этом свои обязательства по перемирию, сообщает сайт Объединенных Наций. Кроме этого, Пан Ги Мун поприветствовал решение президента Украины о продлении срока прекращения взаимного огня на следующие три дня, а также освобождение боевиками четырех наблюдателей ОБСЕ и призвал сепаратистов освободить остальных заложников. В Донецке накануне прошел второй раунд консультаций по мирному урегулированию ситуации на востоке Украины. На встрече присутствовали Леонид Кучма, Виктор Медведчук, представители ОБСЕ и российского посольства в Украине, а также представители так называемых ДНР и ЛНР. Представители боевиков заявили о готовности прекратить огонь только в случае выведения сил украинской армии с территории Донбасса. Совет ООН по правам человека призвал террористов на Донбассе разоружиться. Участники этого органа Объединенных Наций приняли резолюции о сотрудничестве и помощи Украине. Украине они решительно осудили насилие со стороны незаконных вооруженных групп. В частности, это касается задержания людей, пыток и жестокого обращения, похищения и убийства, а также притеснения международных журналистов. Резолюция призывает боевиков немедленно разоружиться и освободить задержанных, а правительство Украины проводить операции по обеспечению безопасности и охране порядка. Также в документе подчеркивается необходимость немедленно прекратить все проявления дискриминации и притеснений, в том числе и в Крыму. Евросоюз ведет санкции против России, если Москва до 30 июня не предпримет ряд шагов по деэскалации ситуации в Украине. Это решение было принято в Брюсселе на заседании лидеров ЕС. В документе отмечается, что до этой даты должны быть предприняты меры, в том числе и соглашение о верификационном механизме под мониторингом АБСЕ в отношении прекращения огня и эффективного контроля за границей. Возвращение украинским властям трех пунктов пересечения границы Изварин, Должанский и Краснопартизанск. А освобождение заложников, а также начало существенных переговоров по имплементации мирного плана Петра Порошенко. Соглашение о прекращении огня было продолжено, так что теперь Россия должна оказать давление на сепаратистов, чтобы те начали на деле соблюдать соглашение, освободить заложников и вернуть оккупированные пограничные посты украинских властей. И мы четко сказали, что если не увидим конкретного прогресса, мы по-прежнему готовы наложить дополнительные санкции на Россию. Если прогресс не будет достигнут по ключевым трем пунктам, Совет министров иностранных дел ЕС примет новое решение. И если этот кризис продолжится и произойдут события, требующие новых мер, мы прибегнем к новому этапу санкций. Соединенные Штаты поддерживают ЕС, а именно решение Европейского Совета в отношении возможного введения новых санкций против России. Об этом заявила пресс-секретарь Госдепартамента Шаммари Харф и добавила, ЕС четко дал понять серьезность своих намерений и поставил перед Москвой ряд условий, с которыми Вашингтон полностью согласен. В то же время Мари Харф подчеркнула, США и Евросоюз еще не определились с дедлайном для санкций, однако в определенный момент соответствующее решение может быть принято. При этом пресс-секретарь Госдепа считает, что подписание Украины и Грузии и Молдовой соглашение об ассоциации с ЕС не стоит считать победой только Запада. Скорее победой этих трех стран. Воспитанники детдомов, а также люди, живущие в домах инвалидов и пациенты психбольниц в Луганской и Донецкой областях фактически стали заложниками сепаратистов. По данным уполномоченной Украинского парламента по правам человека Валерии Лутковской, власти так называемой ДНР 25 июня выдали распоряжение, которым запретили эвакуацию этих категорий населения в другие регионы Украины. Кроме того, детские дома, дома инвалидов, приюты и больницы ждут соответствующих решений парализованных местных властей. Поэтому Лутковская призвала Киев к безотлагательным действиям. На сегодняшний день Министерство социальной политики Министерство... На сегодняшний день Минсоцполитики, Минздрав и Минобразование все имеют соответствующую информацию, где можно было бы разместить эвакуированных людей, нуждающихся в этом. Инвалидов, стариков, детей. Но они ждут решений местных властей и, соответственно, не принимают решения самостоятельно. В связи с этим ни дети, ни психически больные, ни больные туберкулезом, ни находящиеся в домах инвалидов, к сожалению, не вывозятся из зоны конфликта на жаль, не вивозяться з е, зони конфлікту. Украинской Конституции 18. Сегодня основной закон страны празднует свое совершеннолетие. 28 июня 1996 года Верховная Рада приняла главный документ страны. С того времени наша Конституция уже пережила несколько изменений. И скоро ее ждут, ждет еще одно. Впервые в основном законе Украины пропишут нормы о децентрализации власти. Соответствующий законопроект президент Украины подал на рассмотрение Верховной Рады. Петр Порошенко надеется, что парламент проголосует в первом чтении предложенный им законопроекта внесения изменений в Конституцию на следующей пленарной неделе. 70 миллионов евро выделил Украине Европейский банк реконструкции и развития. Деньги пойдут на вторую фазу программы финансирования альтернативной энергетики в нашей стране. Она будет действовать три года. Ранее Украина в рамках этого же проекта получила аналогичную сумму. Подробнее об условиях программы расскажет Юлия Михайлова. Группа компаний, которую представляет Зиновий Козицкий, занимается возобновляемой энергетикой вот уже пять лет. Четыре года назад с помощью консультантов ЕБРР начали разрабатывать проект ветроэнергостанции на Западной Украине. И вот недавно получили под него первый транш кредита. Мы уже знали, что мы ожидаем там промышленный ветер и мы можем строить. Но для того, чтобы получить кредит, конечно, нужно было провести измерение ветра, которые соответствуют определенным стандартам. Ветростанция будет давать 38 миллионов киловатт-часов в год. Этого хватит на небольшой городок. Первые работы по этому проекту уже сделаны. Мы построили два фундамента. И ожидаем поставку ветротурбин в конце июля, в начале августа. И надеемся в октябре уже пустить электроэнергию в сеть. А теперь ЕБРР еще и удвоил Украине финансирование подобных проектов до 140 миллионов евро. Такое решение Совет директоров банка принял из-за успешной реализации первого этапа программы финансирования альтернативной энергетики. Туда подали 108 заявок, из которых 7 проектов уже получили кредиты. Семь были, так сказать, уже финансированы, но в три раза больше получили уже зеленый свет. Со всеми работаем. Это значит, иногда, конечно, проекты идут с бизнес-планом на очень ранней стадии, что мы, в принципе, не отвергаем. Кредиты ЕБР дает, как правило, на 10 лет. Ставка зависит от степени риска. Кроме того, инвестор должен иметь почти половину нужной ему суммы. Сначала инвестор тратит свои деньги 40%. И потом остальные 60% обеспечивает Европейский банк. Мы можем немножко откорректировать, скажем так, процентную ставку, если проект не выдерживает да, рыночную процентную ставку. Она является очень привлекательной в целом для рынка, поскольку финансирование, которое мы предоставляем, оно уникально, уникальное с тем, что оно является долгосрочным. И содержит льготный длительный льготный период. Программа от ЕБРР включает малые гидропроекты, проекты генерации ветроэнергии из биогаза, биомассы и солнца. Главное условие – соответствие экологическим стандартам. Юлия Михайлова, Сергей Савчук, БТБ. И пока на этом все, еще увидимся, до встречи.